Віничани прикрашають вітрини магазинів, вікна та балкони своїх будинків до нового року та різдвяних свят. У Вінниці оголосили конкурс Новорічний настрій. Учасники змагаються за призи від 2 до 5 тисяч гривень. Вітрини з новорічним настроєм бачила наша репортерка Ірина Корш. Сюжет вітрини: різдвяна казка Гофмана Лоскунчик. приобщали, конечно, многих мастеров, потому что очень многие работы были созданы своими руками. То есть это -то крыса, трехголовая король, король машинный машина король, крысы, которые войско, войско крысиное. То есть это все создано из паперклея, то есть по технологии авторской. Щелкунчика делала Швец Виктория, то есть одна из творческого коллектива Фадама. Она сделан он из пенопропилен, потом использовался гипс, использовалась глина самозатвердевающая, потом разукрашивалась это все акриловыми красками. Но получилась, по-моему, по точная копия щелкунчика, такой колоритный. Кукла из фарфора, она немножко уже мы к ней руку приложили, скажем так. Ну, лицо, голова сделана тоже из пепперклея. На лицо наносился макияж, естественно, чтобы придать ей какие-то индивидуальные черты, скажем так, чтобы она была не фабричная фарфоровая кукла, потому что фарфор отливается в заготовках, то есть лица все одинаковые. Когда лепишь из паперклея, то есть ты приносишь свою какую-то частичку своей души, и, естественно, она получается абсолютно ну, уникальная. Армия солдат – это вообще уникальная у нас коллекция. Солдатики использованы из частной коллекции Антина Мухарского доставили нам. Люди останавливаются, смотрят, интересуются, что сделано, из чего сделано, почему именно щелкунчик. Рождество, атмосфера сказки, атмосфера домашнего уюта, чудо какого-то, что эти игрушки все равно они ночью оживают. Мы на щелкунчике остановились как-то сразу. Там еще музыкальное сопровождение. То есть за витриной там идет музыка из балета Щелкунчик. Вот, и оно еще больше окунает в ту атмосферу. того чуда, того та у празника і рождества ірино кош Олег Літвінцев телеканал Віта.